известно, мы народ горячий и не выносим нежностей телячьих. А любим мы зато телячьи души. Сашка, пацаны. Любим бить людей, любим бить людей, любим бить людей. И бить поклуши. Мы разбойники, разбойники, разбойники. Бип-бап, и мы покойники, покойники, покойники. Бип-бап, и мы покойники, покойники, покойники. А кто увидит нас, тот сразу ахнет. И для кого-то жаль нам запахнет. А кое-что за пазухой мы держим. К нам не подходи, к нам не подходи, к нам не подходи. А мы зарежем. Мы разбойники, разбойники, разбойники. Пип-пап, и мы покойники, покойники, покойники. Пип-пап, и мы покойники, покойники, покойники. Кто-то из вас перекладывал оружие? От нас далеко. Эти чекают батон. Смотри на... Вот здесь вот смотри. Кажись, вижу. Тихо. Да, стреляй. Чел лежит. Где? Там, на моей метке? Да, выше. Могу ебануть. Давай, если уверен. Если можешь. Хорош. Слышите, на моей метке. На твоей метке? Да, на да, моей вижу, метке. Да, вижу, тип двигается на метке. Дон. Один? О, ровно. На дон один. О, ровно там. Хорош. У меня тип. Прям на моей метке. Да ну нахуй! Это кто? Да, кто это? Этот мерзость. Пойдем, пушим, малой, пушим. Бежим. Следующая охуенная да, песня звучит я специально бегаю. Для пацанов. Пацаны, цените своих друзей, цените дружбу и решите, что главнее, девушка или друг. Я не имею ничего против девушек, это всего лишь выдуманная история, но она может быть реалистичной в жизни. Я потерял друга, не пруха, я кинул так глупо. Я поступил грубо, как будто законы нарушил. Я поменял его на деньги и на баб всяких. Я отдыхал с девчонками и называл их блядь. Ну вот-вот, в общем, все было, кинокартина, пиво. Я вышел на улицу, папа, поздороваться с миром. Мой друг, брат, здорово, как твои дела? Давно тебя не видел, давно не видел тебя. Да все нормально, ничего, ты не заходишь в гости. Я думал, я твой друг, а ты относишься так просто. Ой, да ну ладно, извини. Надо бежать, меня ждет человек, ну ты ведь знаешь мою мать. Вот, послушай еще, я как-нибудь забегу. В субботу сходим с девушками на ночь в Малибу. Мы разбежались, надо было встретить киску Чику. Я подходил к ней ближе, она нужна мне для криков. И это был четверг, всю ночь брали с ней вверх. Я выходил курить, чтобы развеять мысли все. На утро встал как в первый раз, в колонках бас. Снимая с нее трусики, без трасс, водя в экстаз. Попозже к вечеру я выкупил за деньги шмаль. Позвал двух кисок и зажег, как в первый раз. Мы с ними прыгали, мы просто отдыхали, курили. Потом все заново и так по кругу повторили. Потом мы вместе разошлись, я набрал номер друга. Договорились всеми у магазина игрушек. А дальше я лег спать с подругой и на подушках. Мы с ней игрались супер, она была самой лучшей. В субботу утром я открыл только купивший блокнот. В окне увидел, что кто-то кого-то как-то ведет. Я написал десятков несколько жизненных строк. И вышел, чтоб друга увидеть и пойти в казино. Вот я иду по улицам города. Да много питеров, вижу напротив девушку, она как победительница. Мы с нею поздоровались, поцеловались. И я сказал, что меня ждет один пацанчик, братик. Мы с ней заговорились, я подарил ей цветы. Она сказала, что меня бежал. Очень хочет любить. И после этих слов сердце как мне, первый раз. Я понял, что любовь решила всю судьбу за нас. Прошло два месяца, мы с ней расстались, чувства стаяли. Я думал, будем всю жизнь вместе. Я думал, правда, она мне изменяла. Ей 30 и ела пиццу с другими перцами. Лежала в постели тигрицей. Я вспомнил друга и вмиг я засчитал себя сукой. Я бросил его около магазина с игрушками. Я позвонил извиниться, а в телефоне гудки. И сразу подумал, что он на меня засинил. Я позвонил его маме, спросил я у нее. Она ответила, что его нет в живых давно. Вы пошутили? Это неправда, знаю точно. И я услышал громкий плач и его мамы слезы. Мне рассказали друзья, что его избили. Его убили в ту самую субботу битой.
Сейчас стою у могилы, слезы мои ливнем. И падаю на землю, где он лежит, где нет жизни. Если бы я был рядом, я бы умер от гадов. Я так хотел, чтобы мой друг был больше всех счастлив. Я видел первый раз, как падали розы из вас. Я не был на похоронах, я ничтожная мразь. Брат, прости, друг, я знаю, что мне нет прощения.